Вам подобається? Замовляйте! Англійська. Швидко та впевнено. Телефон 466 101. Привіт! А ось і я. Наші думки, емоції, настрій можна передати різним способом: дехто танцює, хтось інший малює, співає, пише вірші. Всередині нас завжди звучить музика. Але як передати цю особливу мелодію? Про це знає наш сьогоднішній герой. Мене звуть Глеб, мені 7. років. Я, я учусь в 12-й школі. Я учусь у второму Б класі. Я люблю, люблю рисовать, писать, читать и играть с друзьями. Моя любимая книжка Шадены Фокса Микки. Книжка о собаке и его семье. Он пишет разные стихи и рассказывает про свою жизнь. На уроке рисования я нарисовал космос, ракету, космонавта с флагом, метеорит и корабль. Я люблю играть в игры Тарас-Бульба и Фантастическая четверка. Я люблю играть с друзьями на улице футбол, баскетбол и с собакой. У меня есть собака. Я кормлю его, наливаю воду, играю с ним. Я коллекционирую собак. Я, и я еще коллекционирую череп, карточки. Черепашек ниндзя. Буває так, що сидимо разом на подвір'ї і всі мовчать. Ніхто не вимовить і слова. Але потім відчуваємо, що це була найкраща бесіда у нашому житті. Так буває тільки з друзями. Привіт, я Діма, і Глеб – мій друг. Він очень любить гуляти зі мною в футбол. Он очень любить битися, Ну, не сильно так. просто научить разных приемов и всего разного. Он хороший и веселый. У меня просто мама говорила много о нем, и это и я когда выгуливал собаку, и мама мне показала его. И мы подружились. Знаешь, что интересное? Расскажи маєш щось яскраве, покажи. Вмієш щось особливе, прояви. Моя любимая фишка – это фортепиано. Я занимаюсь фортепиано три года. Я разбираю разные произведения. Мое любимое произведение это э, э, The Entertainer. Меня привела мама э, в школу. Сначала мы э, э, учили ноты, потом мне дали произведения разные. Я все произведения выучил и, и начал их играть. Я много тренировался. Э, я и у меня был концерт. И я сыграл концерт на пятерку. Первые мои произведения были не очень сложные, а потом чуть-чуть сложные были. Наш спид вражающий размахивать мыслителей. Усі Усе меркуют по-своему, и тому обовьесково найдут однодумцев. В школу надо, чтобы знать много и, и быть умным. Надо быть умным, чтобы в жизни было все хорошо. Для меня идеальная семья это когда никто не, не бьется, не курит, не пьет и не делает разные плохие. Я хотела измени, изменить, э, чтобы э, брат хорошо учился и не бил меня э, э, и не пропускал пары свои. Что Я быть? бы поменял э, старые здания на новые здания, потому что они будут стоять долго и развалиться, а там будут ходить. И развалится здание разные на людей. Я бы еще поменял, чтобы деревья никогда не падали. Я, я бы пожелал людям, чтобы, чтобы они были всегда добрые, не дрались, помогали э, другим людям, которые, которые не могут что-то сделать. Команда – это сила. Люди существуют в мире, чтобы поддерживать один одного. Як добра, что есть семья. Я мама Глеба, она Юлия Набродская. Я преподаю английский язык в музыкальном училище. Вот я уже 20 лет там работаю и, э мне очень хотелось бы, чтобы мои дети, они вообще действительно занимались. а старший сын у меня закончил студию практики, И вот сейчас Глеб тоже учится. Он не в музыкальной школе, а именно в студии педпрактики музыкального училища. Но мы считаем, что иностранные языки и, и музыка – это всегда развивала и давала хорошее образование детям. Поэтому мне нравится то, как он относится к музыке. Он весь в музыке, и мне кажется, что ему это нравится больше, чем вообще учиться в школе. Может, нельзя такое говорить, никак не есть. Я бы хотела, чтобы мы не готовимся быть великими музыкантами, потому что я не знаю, может ли он быть, называться таковым, но мы пока развиваемся. Я бы хотела, чтобы он был просто образованным культурным человеком и ну, просто хорошим, хорошим, порядочным человеком. Я думаю, что это самое главное. О достижениях, наверное, говорить еще рано. Мы будем трудиться, работать, и все у нас должно получиться. Собачка, это очень... Димана, мама наша крестная. Да, да. Это наша... Говори. Вам подобається? Замовляйте. Англійська. Швидко та впевнено. Телефон 466 101.